Следующее стихотворение автором является Дима Птицын. Оно очень банальное, и уже давно сам автор не исполняет его, потому что оно стало слишком хайповым. Вы видели, как умирают киты? Вы видели, как умирают киты? Как все глубже они опускаются на дно океана бескрайнего. Почему же вам хорошо? Ответьте, почему же вам не болит? Вы ведь пили слезы китовые прямо на кухне, прямо из крана. Вы ведь добавляли их в чай, вы ведь с ними варили гречку, думали, пересолили случайно. Киты умирают вечером, чтоб в последний раз согреться с заката лучами. Вам в университет, или домой, или детей отвезти в ясли. Вас ведь жизнь закрутила. Деловые все, важные. Говорят, китов бессердечно убивают. Говорят, у них очень вкусное мясо. Я не пробовала и не советую, хотя дело сугубо ваше. Вот он идет ко дну. Его жизнь пронеслась бесследно. Для нас ведь это просто тварь с плавниками, не более. Вы видели, как умирают киты? Нет, и не стоит. Им очень больно. Спасибо.